Да, мы никогда этого не забудем. Ее голубые глаза. Я ищу их повсюду. Я так боюсь, что эта комната приснится кому-нибудь еще. И он все здесь перепутает. Мне кажется, да. Я где-то тебя видел прежде. Да, ты мог сниться мне в этой самой комнате. Точно. Я видел тебя во сне. Как забавно. Значит, мы встречаемся во снах?
что это все неправда. Это всего лишь сон. Эти встречи. Ты ведь ничего не помнишь на утро. Тебе не бывает холодно? Иногда. Я, наверное, простужусь. Ты живешь в ледяном городе. Я согрею тебя. Нет. Ты все погубишь. Прикосновение разбудит нас, и мы больше никогда не встретимся. Завтра мы непременно узнаем друг друга. Я буду искать девушку с пепельными глазами. Ты удивительный человек. Ты никогда не помнишь своих снов. Привет.
Это все неправда. Это сон. Может быть, и не было меня, ага, молчи. И сердце без меня само стучит. И рвутся струны сами собой, как будто разрывается свет. А может быть и нет.